А у вас уже есть? Есть у нас конфеты. Конфет, слава богу, хватает. Да, ну, отец, смотри. Ну, хорошо. Как ваши? Слава богу. Здравствуйте. Вы к нам решили приехать на службу, или службу опоздали на получается? Нет, мы на службе у себя в храме, А потом поехали. приехали сюда, да, мы хотели. Молодцы. Что вы хотите? У нас старшие детки уже были, моя Павловна с ними уже изучают, знакомились со всеми храмами Славянска. Мы по монастырям немножко поездили, были в Сергеевке, да, в Святогорске, были в Богородичном. У нас есть в воскресенье занятия художественные на Вилле Марии. То есть как-нибудь можно было приехать, мы взяли, сделали, вам приятно. Порисовала детвора у нас. Да? Хорошо, отец Максим. А вот этот Роман, а нам сказали Максим. Это у вас. Ну, простите нас, ресторане. Отец Роман. Тогда мы возьмем телефончик, а вот этот телефончик, что выложен в интернете, это храмовый? Ну, там на подоконничке. Хорошо. Да, мы вам позвоним. Хорошо. У нас в воскресенье 2 часа там все рисуют, поэтому можно было пока отказать. Вообще мы планируем это нашу с Божьей помощью сделать какой-то такой типа воскресный лет неважно, что-то такое. Ну, пока только мечта. Поэтому нам надо как-то Молиться, просить, чтобы пока такое, я же говорю, планы по времени, а вот чем заниматься, поэтому надо заняться вместе. Мы в газете читаем, мне это не получается, там за эти православные лагеря, я так давно не читаю. Это надо сделать. Конечно. У всех есть, а у нас нет. Не надо, Идея, да? Да, ему помогли. Да? Раз эту мысль Я бы Господь отпуск вложил, посвятила, помогала. Давайте как-то придумаем. Летом, всегда летом у меня отпуск помогала. ну, слава тебе, Господи. Батюшка, об этом храме вышла отдавно еще. Меня тут в этом храме крестили. Значит, вы один тут полгорода крестили. Весь город тут крестили. А вы не ходили? Не знаете? Пойдемте. Самое что есть когда пожары были, раньше деревянные дома были, и очень было сложно остановить пожар. И пожарных служб не было, и все равно даже и сейчас, если целое деревянное горело, то было тяжело. А вот написали эту иконочку, отслужили молитвы людей, и Господь нас смилостился, остановились эти пожары. Поэтому надо и сейчас молиться, не забывать. А вот эта иконочка у нас есть, Иверская икона Божьей Матери. Там вообще такая коммуникация, сама Иверская икона Божьей Матери, я вообще понимаю, что у нее значит вот такой завес Божьей Матери. Это во времена, когда были гонения на иконы, была такая ересь, иконоборчество, боролись с иконами, говорили, что мы неправильно делаем, что кланяемся иконам. То один безумный воин взял и проткнул штыком в лицо Божьей Матери, а оттуда из чудотворной иконы Божьей Матери текла кровь. И таким образом стали изображать икону все время с вот этой рамкой на щите. А вот эта икона еще более пострадала, тоже от таких же безумных людей, которые взяли во времена революции, стреляли из ружья 9 пуль, прострелили икону Божьей Матери. Ну, знаете, как Господь наказывает первое, что наказывает? Забирает ум людей. Они даже не понимают, что делают. Вот, поэтому для нас эта икона такая вот особенно знаменательная, потому что чудотворная, потому что она действительно такая пострадавшая от безумия. Ну, как раз на пламя, понимаете, в чем дело. Да, заделать можно, отремонтировать можно. А нам же как раз цена то, что вот такое, вот перетерпело это было. Можно было бы тогда вот ту рамку даже нигде не изображать. Но ее все время изображает память о том, что было тогда. А у нас еще вот тут есть. Я не заметил, она такая темная. Вот, смотрите, вам все видно? Вот эта вот иконочка сверху. Это написано каким-то неизвестным итальянским художником. Христос на кресте. И она какое-то время была даже у Антона Павловича Чехова дома. А потом находилась в этом храме. И знаете, такое бывает, что обновляются иконы. Они со временем, видите, некоторые старые иконы, они темнеют. Они же не сначала такие были. Они просто со временем темнеют, пыльчка какая-то туда попадает, и оно со временем темнеет.
А чтобы его очистить, то надо к специалистам обращаться. Они очищают иконы с большим трудом. Вот. А некоторые иконы, бывает, очищаются благодатью Божией. И эта икона тоже вот так вот просветлела. И когда вот это случилось, то она несколько дней еще от нее исходило сияние. Так что эта икона замечательная для нашего храма. Особенно на кресте Господь изображен. А вот это же святитель, не святитель, а Иоанн Кронштадтский. Все знают Иоанна Кронштадтского, слышали о нем? А у нас предание сохранилось, что он служил в этом храме несколько раз. И прям совершал богослужение, много людей собиралось. Он благословил наш город и сказал о том, что тут еще был раньше, еще в царские времена, соляной завод. И предрек о том, что что-то уйдет под воду. И действительно, через несколько лет такое случилось. Но, слава Богу, не так много, там несколько домов и вот завод. И никто не пострадал при этом всем. Но тем не менее, вот мы помним о том, что Иоанн Кронштадтский был в нашем храме и благословил наши места. Мы теперь ему особенно молимся, конечно же. Лавренное облачение есть в музее. Пожалуйста. Наш Дим Родионов здесь правильно, а потом тоже изображает. Куда вы повесили иконочку возле матери, мозаичную? Нет, я хотел бы сказать, что вот эти вот иконы, видите, насколько они такие вот старые, насколько они для нас ценные в духовном плане, что они вот, много-много уже поколений людей перед ними молилось, и вот эти вот иконы, они как раз таки благодатные. Когда обращаешься на них внимание, понимаешь, сколько на них людей смотрело. И вот иконочка это все-таки, вот мы же говорили только что про еврейскую икону Божьей Матери, что она пострадала от безумных людей, которые боролись с иконопочитанием. Мы же почему кланяемся иконам? Даже мне сейчас говорят некоторые из протестантов, говорят о том, что вот вы не кланяетесь идолам. Да нет же, мы кланяемся Богу, который изображен на этой иконе. Мы кланяемся Божьей Матери, Троице, кланяемся, вспоминаем чудо, вот, когда сошествие Святого Духа на апостолов, мы не кланяемся этому самой иконе, мы не кланяемся этой деревяшке и вот, краскам, которые там изображены. Нет, мы кланяемся тому, кто на них изображен. Мы кланяемся Богу и почитаем это. Поэтому это вот ересь иконоборчества, это такая страшная штука, не только связанная с иконопочитанием. Она связана с тем, что можем ли мы на земле по-настоящему почитать Бога? Можем. Потому что Он пришел к нам на землю и воплотился, и стал настоящим человеком. Поэтому можем его и изображать, и кланяться, и почитать по-земному, не только в духовном смысле. Хотя сегодня вот в Евангелии мы читали, там сказано, что нужно Бога чтить в духе и истине. Это значит, что и точно хорошо понимать, о ком идет речь, это значит истина, потому что Он же есть истина. А плюс еще надо быть действительно делами своими, подражать Богу, быть в духе, таком же самом духе, как и Дух Святой. Вот. Так, у нас много иконочек разных в храме. Вот. Давим дальше. Святителя Николая, у нас много икон. Мы обратили внимание на вот эту иконочку, которая справа. У нас тоже в храме есть вот такого же письма икона, только меньшего размера. И она была темная, вся темная. А потом обновилась, и вот сейчас она уже обновленная икона. Ну, один к одному. Да, да. Вот у нас уже обновлялись. Николаевский передумал телефон. И сколько мы видели иконы, когда я, например, не видела никогда икону, там, где он изображен в кирпичом. Всегда объясняют образ Святой Троицы, сравнивая солнце, да? Круг, тепло и свет. А Спиридон Финицийский объяснял Святую Троицу, что внутри кирпич, вверх пошел огонь, вниз полилась вода, а в руке осталась глина. Давайте мы сейчас подойдем к этой иконе. Да, конечно, давайте. И посмотрим. Вы сейчас подойдите, вон туда, я сейчас подойду к вам. Я все прослушала. А в руке осталась глина. Вот это вот на Первом Вселенском соборе, когда принимался символ веры, да, были споры. Был спор о том, Да. кто такой Христос. Был спор о том, как Троица, как Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой, как они вместе соединяются. А святой Спиридон из города Тремекунта, он был одним из таких вот архиереев, которые простые. Он был простым человеком в своей простоте. И когда споры развились, это были серьезные многодневные такие споры,
разногласия в том, когда некий из ариан, уже философ известный, стал защищать арианскую ересь, они говорили о том, что Христос не Бог, а всего лишь творение Божие, то святитель Спиридон просился с ним вступить в прение, вступить в спор. А ему все время не позволяли, потому что, зная мудрость того философа и зная простоту святителя Спиридона, ему не разрешали, думали о том, чтобы таким образом защитить веру. А когда святитель Спиридон вышел и простыми буквально словами переубедил этого философа, потом взял кусок плинфы или кирпича, да, и вот так вот сжал его, и благодатью с этого духа так случилось, что вода побежала вниз, а огонь пошел вверх, а в руках осталась глина. Подобно этому он говорит, вот эта Троица Святая, она соединяет в себе три начала, и вот три Отец, и Сын, и Дух Святой, и все три едино суть, то есть действительно едины. И вот таким вот образом, понятно, что для нас не пример, это кирпич. Понятно, что мы очень сложно понимаем этот образ, когда с солнцем, да, или со светом, подобие Божие. И это очень нам тяжело понять, но главное нам уверовать в то, что действительно Господь именно такой. И вот только сегодня к нам приехал человек с апостола Полку, привез иконочку нам святителя Спиридона, поэтому Бог вас всех благословит. Спасибо, Господи. Потому что этот святитель Спиридон, он действительно очень почитается, да, в своей простоте, своей вот, богатстве Духа Святого, он действительно почитаемый и очень родной нам. Несмотря на то, что он далеко, и до ныне, он еще жил там в 4 веке, а до ныне остается вот таким близким заступником каждого из людей. Он был современником святителя Николая, тоже были они все на Первом Вселенском соборе, и это действительно такой почитаемый святой. И день памяти его 25 декабря. Вот, сейчас календарь нам пытаются испортить, говорят о том, что вот, что мы праздновали еще Рождество по католическому стилю, по новому стилю. А получилось, что, знаете, как Господь одно оборачивает в другое. И как раз получается, что у нас появилась возможность почитать святителя Спиридона в этот его день памяти. На престольный праздник вам тоже подарок. Престольный праздник. Потому что иконка это обрамление необычное. Ну, мы будем стараться, нам подвезут, я думаю, с Афона, потому что у нас есть возможность. А это иконка приблизительная тут? Нет, я думаю, что местная, да. Местная, это все. Это святитель Иоанн Шанхайский. А это Паисий Святогорец? Паисий Святогорец. Паисий, да. Да, с Паисий Святогорец вообще интересно с ним, потому что по уставу церковному должно пройти 30 лет после того, как человек представился, а его через 30 лет только рассматривается вопрос о канонизации, если такая возможна. А с преподобным Паисием решилось все через 25 лет его канонизировали из-за всеобщего почитания и безоговорочного понятия о том, что он действительно святой человек. Паисий Святогорец очень почитаемый, очень простой такой человек, все знают его вот, книги, которые написаны в таком в диалоге. Вот, и действительно, преподобный Паисий Святогорец почитаем во всем мире. Там даже, где он находится, его святые мощи, то там поток нескончаемый людей туда идет для поклонения. И знаю точно, что там один какой-то день в течение недели там выбрано, что монастырь закрыт. Потому что, представьте, там же это все-таки монастырь, какие-то есть духовные делания, есть какие-то дела, есть какие-то возможности, чтобы и отдохнуть, и перевести дух, и побыть монаху самому с собой, знаете, помолиться с Богом, то этот монастырь вот таким вот образом они объявили. Пожалуйста, есть как там 6 дней работай, да, 1 отдыхай. Вот они в каком-то смысле так сделали, чтобы, пожалуйста, 6 дней подходите к святым мощам Паисия Святогорца, а вот один день хотя бы дайте, чтобы монахи побыли настоящими монахами, а не теми, которые встречают гостей. А вот эта же иконочка, тоже маленькая еще какая-то, это литография, печать, святителя Иоанна Шанхайского, который с Адамом, тоже наш земляк, который был иммигрантом, то есть уехал во время революции, сначала уехал на Китай, а потом с Китая, с Шанхая, почему мы называем шанхайский, потом с Китая привез множество людей, которые были тоже иммигрантами с нашей земли, то перевез их в Америку. И в Сан-Франциско, там в Сан-Франциско была его кафедра, и долгие годы он там трудился и просвещал местных людей. Вот видите, он обычно, вот, я сейчас вам даже расскажу, смотрите, есть иногда изображаются святые и держат на руках храм. Не обращали никогда внимания? Бывает, это не все так. А вот, это именно те люди, которые построили эти храмы. Это независимо от того, что это мужчина или женщина. Вот святитель Иоанн Шанхайский построил в Шанхае. Есть и Николай Японский, тот в Токио построил святителя Николая собор.
Есть у нас Анастасия Киевская, которая построила, тоже держит в руках, это Покровский собор в Киеве, в монастыре. Поэтому вот обращайте внимание, икона, он такой, язык иконы, он такой особенный, и он много чего нам показывает, много о чем говорит. Если вот святители обычно книгу держат в руках, или это либо Евангелие, либо это действительно та книга, которую они написали. То есть, понимаете, такой есть посыл. Изображен святитель Спиридон со шплинтой, с кирпичиной. Понятно, что это было чудо, связанное с этим. Всегда с характерной вот его шапочки такой, вот он простой, я же говорил, что был простак такой человек, труженик, большой труженик был святитель Спиридон. Никогда не ценил, знаете, то, чего он больше всего в жизни ценит. Это вот средства, деньги, он никогда этого не ценил. К нему приходили люди, говорили о том, что вот в этом году не урожай, помоги. Раз принес ему там мешочек с деньгами, тот потратил все, засеял, все выросло, все хорошо, через год или через два приносит, уже надо отдавать долги. Отдал ему этот мешочек с золотом, уже вновь заработанный. Тот взял этот святитель Спиридон, высыпал так на землю, и раз оно стало змеей и поползло дальше. Понимаете, другой бы человек, наверное, это золото никуда бы его не дел, больше никогда не это. А святитель Спиридон был абсолютно нестяжательным, то есть тем человеком, который не ценил земные блага, а ценил духовные дарования. Благодать Святого. Приятно было с вами пообщаться, приятно, что вы приехали. Я думаю, что там чай уже готов. Пожалуйста, проходите. А там икона Антония Родиона 23 мая была день смерти. Я посадила. У нас был Петровск изображен. Я знаю, ну, не канонизирован. Тогда, мы ему молимся. Я чуть не вырвал вот этого печенья.